На мне? Ну, давайте проще. Нет, нет, стой тут и лицом туда, чтобы было падать туда. Давай. Да. Нет, Нет. жопу вот так пригнись. Ну а ты в этого слона будешь, блин, так. Это как ты Так даже не надо говорить. Это слона, блядь, это перепрыгнуть должен дебил. Это чехарда называется.